Вопрос, считается ли действительной купля-продажа или сделка, если она совершена без произнесения слов посредством взаимной передачи. Бисмилляхи рахмани рахим. Основа при любой сделке, будь то купля-продажа, дарение, залог и так далее, является, что при таких сделках необходимо произнести аль-иджаб, это вменение в обязанность, то есть оферта, как его называют на современном языке, валь-кабуль и согласие, или же его называют акцепт. То есть человек, когда что-то продает, например, телефон, он произносит: «Я продал тебе этот телефон за такую-то стоимость». И он, покупатель, произносит слова согласия, акцепта, кабуля. «Я купил этот телефон там за такую-то стоимость». Это основа. Имам Шихабуддин Занджани, известный шафийский ученый, в книге по основам фикха, усуль фикх, тахриджуль фуру аль-усуль, говорит: «Аль-асл лази тубна алейхи аль-укуду аль-малия», основа, на которой зиждется финансовые сделки, мин аль-муамалят аль-джария бейн аль-абад, то есть взаимоотношения между людьми. Иттиба'у таради заключается в том, что необходимо проявление взаимного согласия. Гойра анна хакиката рида, однако, поскольку суть согласия ламма канат амран хафиян является скрытой вещью, вадамиран кальбиян, которая скрыта в сердце, то есть, например, на самом деле человек же не знает, является ли он согласен или нет. То есть это вещь, которая скрыта от людей и является как бы внутренним состоянием. Ихтадат аль-хикмату радд аль-халки иля мараддин куллиин, то мудрость требует, чтобы люди обращались в этом случае к всеобщему принципу, вадабитин джалиин, и ясному, четкому правилу, юстадаллю бихи алейхи, которое указывало бы на согласие. Вахуаль иджаб, а это иджаб, то есть предложение, валь кабуль и согласие, аль-далляни аля ридаль акидайни, который указывает на согласие сторон, заключающих сделки. Это понятно, это теперь основа. Однако, как и в прежние времена, так и в наши дни, большинство сделок заключается без произнесения этих слов. Например, человек идет в супермаркет, набирает корзину продуктов, подходит к кассе, кассир считает, например, такую-то сумму выставляет, он оплачивает, и кассир ничего не произносит, и покупатель ничего не произносит, и уходит. И даже, например, телефон, даже такие дорогие вещи, которые сегодня продаются, человек подходит к кассе, сколько стоит, например, 30 тысяч или 40 тысяч. Он ему отдает 30 тысяч, берет, например, этот телефон, товар и уходит. Является ли эта сделка законной согласно шариату? Имам Аль-Хатиб Аш-Щербини, имам шафиитского мазхаба, скончавшийся в 977 году хиджри, он в своем толковании к Минхаджу Талибин имам Навави в Мугни аль-Мухтадж говорит: «Вахиляфу аль-муата фил бай'i». Вот это разногласие. Некоторые ученые считают сделка, что такая сделка состоялась, другие считают, что она не является состоявшейся. И имам Аш-Щербини комментирует это, говорит: «Вахиляфу аль-муата». Вот эта сделка, передача, взаимная передача без слов, называется аль-муата или таати. И вот это разногласие, которое в купле-продаже, яджри фил иджара варрахни вальхибати ванахуха, касается также и аренды, и залога, подарка. Например, скажем, велосипед сдается в аренду.
Ты спрашиваешь, сколько стоит аренда часа? Он говорит 100 рублей. Ты ему отдаешь 100 рублей, взял велосипед, и он тебе просто отдал. То есть вот это разногласие, оно не только в купле-продаже, но и во всех сделках. И имам Щербини говорит, «Вахтар аль-мусаннифу», автора этого труда, то есть Минхаджу Талибин, он имеет в виду имама Навави, то есть его позиция в этом вопросе, он выбрал ваджамаатун и другие ученые, группу ученых, минхумуль мутавалли, имам аль-Мутавалли Абу Саад имеется в виду, в 478 году скончавшийся, валь-Багави, известный имам, муфассир, шафи'i, факих, аль-Багави, аль-ин'икада биха фи кулли ма яуддуху насу бай'a. Они, вот эти вышеупомянутые ученые, пришли к выводу, что такая сделка считается действительной, если это среди людей считается продажей. Например, если в этом обществе, в котором люди живут, вот таким образом человек, если продает и другой покупает без произнесения слов, то если это люди считают уже сделкой, это у них уже такая традиция, такой обычай, то имаму Навави, аль-Мутавалли, аль-Багави и другие ученые считают, что сделка состоялась. Таким образом, подводя итоги, мы скажем, что основа при любой сделке, будь то купля-продажа, аренда, залог, дарение, основа является в том, что необходимо произнести фразу, особенно если это такой ценный товар, например, машина, дом, квартира. Я продал тебе этот дом, я продал тебе эту машину за такую-то стоимость, и покупатель должен произнести. Однако, что касается таких обыденных вещей, если такая сделка состояла, то эта сделка биль-муата, без произнесения фраз, считается состоявшейся, тем более, если это уже стало таким обычаем, практикой среди людей. Но несмотря на то, что, допустим, имам Навави и другие ученые не делят это на, скажем, дешевые товары или же дорогие, то есть они в общем считают, что несмотря на то, что этот товар дорогой, дешевый, вещь дорогая или дешевая, если в обществе это принято, что это является сделкой купли-продажи, то она считается сделкой, если выражена в той форме, как принято у людей этой местности. Валлаху та'аля алям, алхамдулиллахи раббил аламин.